Грязные окна. «Бабуль, ну давай я помою окна, совсем же ничего не видно». Не надо, Катя. Окна не трогай. Бабушка Нина только отмахивалась. Я приехала к своей бабуле в деревню погостить, а заодно помочь по хозяйству. Весь дом в порядок привела, а как только принялась за окна, бабушка Нина меня ругать стала. Мне и так хорошо. Поняла меня, Катя? Окна не вздумай трогать. На мои резонные вопросы бабушка только отмахивалась или ругалась. Не добившись от нее внятного объяснения, я решила оставить все как есть. Но эти окна, засиженные мухами, с толстым слоем пыли и копоти от печи, меня ужасно раздражали. Несколько дней назад я проснулась среди ночи и увидела странную картину. Бабушка Нина стояла у окна, аккуратно отодвигая шторку. Она шептала молитву и периодически крестилась. Потом резко отпрянула от окна и быстро ушла в свою комнату. Меня тогда это немного напрягло. Я сначала решила, что у бабушки начались проблемы с психикой. Теперь-то я знаю всю правду, что лучше было бы именно так. Следующим вечером после ужина мы с бабушкой смотрели телевизор, было нестерпимо жарко, и я решила открыть окна. Бабушка раскричалась на меня. Катя, сколько раз тебе повторять? Оставь окна в покое. «Почему?» – удивилась я. «Жарко ведь, а на улице уже прохладнее стало. От комаров у меня есть фумигатор». Катя, Бабушка рассмеялась. тут такое дело. Бабуля явно хотела что-то рассказать, но в один момент осеклась. Катя, там рамы старые, потом закрыть не сможем. Не трогай окна. Ночью я опять стала свидетелем того, как бабушка выглядывает из окна. Она так же, как и в прошлый раз, резко отскочила от него, и в тот момент я услышала стук в стену. Именно в стену. Отчетливые 3 удара. Я вскочила, хотела посмотреть в окно, кто стучал, но бабушка крикнула из комнаты. Лежи. Это деревенская молодежь дурачится. Мне стало не по себе. Уж очень у бабушки необычное поведение. Эх, старость. С грустью прошептала я. Жара не давала мне уснуть. Мысли о странном поведении бабушки создавали в моей голове пугающие образы. Мне чудилось, что в окна кто-то заглядывает и стучит по стенам. Ближе к утру, освободившись от тяжелой дремы, я услышала шаги под своим окном. Аккуратно встав с кровати, я заглянула за занавеску. В мутном окне совсем ничего не было видно. Однако мне показалось, что во дворе стояло 3 мужчин, причем они просто стоят и смотрят на дом. Лиц, конечно, не было видно, только силуэты, или это просто игра света и теней. Я легла в кровать, открывать окна мне перехотелось, сон так и не шел. Я ворочалась сбоку на бок, и вдруг в оконную раму постучали. Опять 3 четких удара. Неужели там все-таки стояли люди? Они меня заметили и теперь стучат в мое окно. Но зачем? Я лежала, затаив дыхание, виски пульсировали, я вся обливалась потом. До самого рассвета я боялась шелохнуться. За завтраком я, конечно, ничего не рассказала бабушке. Решила, что не буду ее лишний раз волновать. Потом бабушка поехала к врачу и еще собиралась зайти в церковь. А я решила постирать занавески. Снимая их с карниза и опять посмотрев на эти ужасно грязные окна, я твердо решила их помыть. «Да бабушка даже не заметит!» – бормотала я, наливая воду в тазик. Как я и предполагала, бабушка не обратила внимания на чистые окна. Тем более, что до ее приезда я успела повесить чистые занавески. Вечером после ужина мы опять уселись перед телевизором. Совершенно неожиданно экран потух. Ух, опять отключили электричество. Возмущалась бабушка Нина.
Не успели новости досмотреть. В этот момент опять постучали 3 раза, и я вспомнила ночных гостей. А бабушка Нина, слегка отодвинув занавеску, резко вскрикнула и отскочила от окна. «Катька, зачем ты окна помыла?» Бабушка сразу засуетилась, побежала на кухню. Я подошла к окну и отодвинула занавески. Сквозь чистое стекло я увидела 3 мужских полупрозрачных фигуры. Бледное лицо, ввалившиеся глаза. Ужас накрыл меня с головой. Я резко опустилась на диван и вся в него вжалась. А бабушка Нина тем временем подбежала к окну. В руках у нее было жидкое мыло из сажи из печи. Всем этим она вымазала окно, а потом перешла к следующему. «Что ты делаешь?» – шептала я. «Чтобы не видеть этих». Бабушка бубнила под нос молитву и растирала мыло по окну. Когда все окна стали вновь грязные, бабушка Нина заплакала. «Приходят ко мне теперь все чаще. Забрать, наверное, хотят». «Бабушка, а кто это?» Вытирая слезы с лица, бабушка рассказала мне историю из своей жизни. Ей тогда только 20 стукнуло. Она еще не вышла замуж и жила в родительском доме на самом краю деревни. Как-то раз пришлось ей идти через лес одной. Слышит, кто-то на помощь зовет. Зашла она вглубь леса, а там в небольшом болоте увязли 3 мужчин. «Девушка, милая, помогите нам! Охотились тут с друзьями, да набрели на топь. Надо вот эту вот рябь согнуть, сможешь? Я ухвачусь за нее и выберусь», – просит один из мужчин. Молоденькая Нина тогда испугалась. Вдруг она им поможет, а они на нее нападут. Их ведь 3, а она одна, беззащитная молодая девушка. Такой позор будет, никто замуж не возьмет. Да еще и все односельчане смеяться и шушукаться за спиной будут. Тогда бабушка сказала, что за помощью побежит, что самой ей не справится. Хотя ей под силу было согнуть тоненькую небольшую рябину. Смолодушничала. Все понял мужчина. Мы тут уже несколько часов, того и гляди, силы кончатся. Помоги, ничего плохого тебе не сделаем. Но бабушка побежала в деревню. Вот только когда она вернулась обратно с подмогой, спасать было уже некого. Бабушка ни единому человеку не сказала, что была в силах сама помочь, боялась осуждения. Годы прошли, болезненные воспоминания немного притупились, но она всегда помнила этот случай и корила себя за трусость. Призраки стали приходить к бабушке только в последние годы. Стояли во дворе и смотрели в окна, поэтому она и не хотела, чтобы я их мыла. Через грязное стекло не так видны призрачные силуэты мужчин, и сейчас специально испачкала окна мылом с сажей. «Не знаю, Катюш, опасные они или нет, но смотреть на них не хочу, не могу», — закончила бабушка Нина. Я была потрясена этой историей. Неужели ничего не сделать, бабуль? «А что сделаешь? Не было ни дня, чтобы я за них не помолилась. В церковь хожу постоянно, свечки ставлю. Наверное, время мое подходит к концу, раз они так часто приходить стали». Бабушка вытирала глаза. «Устала я, Катя. Не могу больше в страхе жить. Ладно, что ж уж, судьба, видно, у меня такая. Пойдем спать, внучка». Бабушка зашла в свою комнату. Засыпая, я слышала, как она молится. Утром я решила снова поговорить с бабушкой. Возможно, она согласится переехать ко мне в город. Вдруг это поможет. Я встала с кровати и зашла к бабушке в комнату. Первое, что мне бросилось в глаза, это чистые и настежь открытые окна. Пытаясь отогнать от себя дурные мысли, я тихонько дотронулась до бабушкиного плеча. Она лежала спиной ко мне. «Бабуль, ты спишь? Бабуля?» Повернув ее на спину, я отскочила и закрыла рот руками. На губах у нее навечно застыла легкая улыбка.
Бабушка выглядела умиротворенно и безмятежно, словно еще спала. Приехавшие врачи сказали, что это был приступ. Бабушка ушла во сне. Я знаю, это призраки к ней приходили. Она сама их пригласила. Но ее последняя улыбка дает мне надежду, что бабушка за всю свою жизнь все-таки отмолила себе прощения и смогла уйти спокойно и без страха. Вот такая вот загадочная история. Честно говоря, даже я сам в шоке, потому что неужели, если кому-то не помочь, и человеку из-за этого будет плохо, тебя потом за это накажут? Стоит призадуматься. Теперь буду каждому алкашу давать по рублю. Ну что ж, друзья, увидимся в следующей истории.